ребята, с вами альтернативная гитарная школа iRockstar, и я Дмитрий Лебедев. Так как Новый год на носу, я решил показать вам, как играть самую праздничную песню «В лесу родилась елочка». Поехали! В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Песня очень простая, поэтому для начала разберем, какие аккорды в ней используются. Первый аккорд до мажор или си. Указательный палец на вторую струну, первый лад. Средний палец на четвертую струну, второй лад. Безымянный палец на пятую струну, третий лад. Играем с пятой струны. Второй аккорд G7 или соль септаккорд. Средний палец перемещаем на струну вверх на пятую. Второй лад, затем безымянный на шестую струну, третий лад, а указательный палец переставляем на первую струну, первый лад. Играем с шестой струны. Третий аккорд F или фа мажор. Указательным пальцем прижимаем первые две струны на первом ладу, затем средний палец ставим на третью струну, второй лад, и безымянный палец ставим на четвертую струну, третий лад. Играем с четвертой струны. Для того, чтобы сыграть эту песню, для начала потренируйся переходить быстро из одного аккорда в другой. Если ты уже более-менее матерый гитарист, ты можешь заменить аккорд G7 на обычный аккорд G, а аккорд F на четырех струнах на аккорд F с барре. Но так будет сложнее, так что используй те, которые я показал ранее. Теперь добавим бой. Ставим первый аккорд C до мажор и играем по пяти струнам вниз, вниз, вверх. Сделаем вниз, небольшая пауза, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Теперь попробуем зациклить этот ритмический рисунок. Вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз. Окей, получилось. Теперь ставим аккорд G7. Для этого просто переставляем пальцы средний и безымянный наверх струну, указательный вниз. И играем то же самое. Вниз, вниз, вверх. Вниз, вниз, вверх. Проверь, чтобы все струны хорошо звучали и никакая из них не была приглушена. Если это происходит, то старайся все пальцы ставить более кругло, чтобы крайние фаланги приходили вертикально, то есть вертикально прижимали струны, так звук будет хорошим. Теперь соединим все эти аккорды так, как оно должно быть. Играем один цикл боя на аккорде C. Вниз, вниз, вверх. Теперь без паузы, это очень важно, без паузы переходим в аккорд G7. И играем тоже один цикл. Вниз, вниз, вверх. Затем опять возвращаемся в аккорд C до мажор и играем два цикла. Соединим это. Теперь с вокалом. Начинаешь петь. В лесу. И на слог су начинаешь играть. В лесу. В лесу родилась елочка. Дальше на «в лесу она росла» то же самое. В лесу она росла. На строчке «зимой и летом стройная» мы ставим аккорд F и играем вниз, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. То есть два цикла.
Затем возвращаемся в аккорд Си, тоже играем два цикла. Потом переходим в аккорд G7, тоже два цикла, и заканчиваем двумя циклами на аккорде Си до мажор. Соединим. И так как в песенке строчку «Зимой и летом стройная зеленая была» мы играем два раза, то и этот кусок с аккордом F мы тоже играем дважды. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная зеленая была. Таким же макаром играется вся песня. Ну что ж, друзья, с наступающим Новым годом, Рождеством и другими алкопраздниками! С вами, как всегда, я, Дмитрий Лебедев, и альтернативная гитарная школа iRockstar. До новых встреч в новом году! Пока!